Это был, было в Черкасах большое такое предприятие Черкасских волокно. Значит, это Сегодня показывает пример, как средний бизнес не благодаря а вопреки государственной политике привлекает инвестиции, создает рабочие места и производит конкурентную продукцию. Потому что ситуация в Черкасской области очень сложная. Мы знаем, что. Самый высокий уровень безработицы. Мы знаем, что уровень заработной платы на одном из последних мест в Украине что есть тенденция к падению промышленного производства. Наше предложение. Мы приняли в парламенте закон о промышленных парках, и я надеюсь, что именно в Черкасской области этот проект должен быть реализован, потому что самое конкурентное преимущество именно здесь, чтобы дать дополнительные льготы и стимулы со стороны государства для организации привлечения инвестиций. Так что надеемся, что мы вернем динамику в регион, которая была здесь еще совсем, казалось бы, недавно. День, вы Дуже дня. Вы Дуже до нас Дуже Система ЖКХ, она, можно сказать, уже и не работает. И вот сегодня, сейчас общаясь вот с людьми, крыши текут, одобрения не меняют, а тарифы уже приближаются к размеру пенсии. Поэтому ясно, что человек не в состоянии за то, что ему не оказывают качественные услуги, платить такие сумасшедшие деньги. Поэтому я считаю, наша задача ⁇ это комплексная модель реконструкция жилищно-коммунального хозяйства. Самым молодым. Костяны Геннадий Владимирович. Июль месяц мы э, посвятили тому, чтобы активно сформировать нашу новую политическую команду. И задача наша главная заключается в том, чтобы привести в политику новое поколение лидеров, изменить качество украинской политики. У нас 20 лет одни и те же партии меняют друг друга у власти, но при этом ни качество политики, ни качество жизни людей не меняется, только ухудшается. Поэтому мы начали 1 июня формировать открыто, публично, абсолютно доступно нашу команду формувати список, формувати відсиділі мажоритарного округу і формувати всю нашу політичну структуру. До слова схвалилися подякувати Наталії Юрівні та партії Україна вперед за те, що вона дала можливість мені, представнику молодого покоління, приймати участь в народному списку.